Всем добрый день, Тисо-Самшитовая роща. Я на середине пути и хочу почитать вам стихи Есенина. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увидание золотом оплачен, я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться. Сердце, тронутое холодком, и страна березового сица не заманит шляться босиком. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, и ты приснилась мне. Словно я весенней иголкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этой жизни тленны. Тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло подсвесть и умереть. Следующее. Ой, извините. Молодая, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько помнишь рук, а сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрытые очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Да я сам люблю тебя не очень. Утопая в давнем, дорогом, этот пыл не называй судьбою. Легкодумно вспыльчивая связь, как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой распылять безрадостные дни. Только не целованных не трогай, только не горевших не мани. И когда с другим по переулку ты пойдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку, и со мною встретишься ты вновь. Отвернув к другому ближе плечи и немножко наклонившись вниз, ты мне тихо скажешь: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжешь. Это предсмертное, депрессивное на фоне алкогольного психоза. До свидания, друг мой, до свидания. Милый мой, ты у меня в груди. Предназначенное расставание обещает встречу впереди. До свидания, друг мой, без руки, без слова. Не печалься и не криви бровей. В этой жизни умирать не ново, но и жить, наверное, не новей.